Всем привет! Сегодня праздник ТРНДС. Сегодня отмечается, так сказать, День влюбленных по всей России и не только. Сегодня будем прыгать через костер, также мы с женой. Вечером обязательно это все сниму, покажу вам. Кому интересно, вечером где-то после 6 часов это все будет. Хотел бы пожелать всем семейного счастья, любви. Поддержите, любите друг друга, потому что это очень важно. Важно с обоих сторон, и когда в дальнейшем у вас появляются дети, это еще сильнее вас скрепляет. Стремитесь к благополучию, к счастью, и все у вас будет хорошо. Не важно, какие трудности, важно, насколько вы с ними сильно боретесь и идете вперед рядом с друг другом. Всего хорошего, хорошо отметьте вам праздник ТРНДС. Пока-пока.